утряночка. Какое у нас сегодня число? 21, да? 21 июня. Нашли вчера местечко. Каждый год по чуть-чуть тут пробуем. Успешно дали название. Но в этом году изменилось маленько русло. Место заработало. Сейчас утрянка. Проверяем. Вчера без камеры ловили, на телефон маленько снимали. Ну вот без камеры 11 поклевок было, 10 реализованных, 2 взято по лицензии, остальные отпущены. Ну и камеру включили. Все. Даже кунжа не клюет. В траве взяла. И не мелкая. Сейчас на течку выйдет, дрозда даст. Кнопочку вверх, это якорь поднимать, если что. Добрая цепанула. Добревич. И контент рабочий. Еще и добрая. Где контент? Понял, где она трёт? Да? По этому руслу мелкому идет. Давай. Не буянь только, а. Работает горбатая палатка. Горбатая палатка рулит, как всегда. Вот это да. Это походу воблеровый рекорд. Ну, на данный момент, да. Ладно, основную. Выводи ее оттуда. Походу, поднимать якорь придется. Что давит? Вообще конкретно. Шнур будет. Ну, по максимуму поднимаю. Самец, походу, сильный. Брат прошлогоднего. Но я только хвост видел, но не маленькая. Слушай, ну хорошо пошла. Ух ты, блядь. Просто приподними, чтобы нас стаскивало, а потом кинешь, если что. Ты смотри, чтоб якорь не уперся. Я вижу. Для чего веревки километр вымотали нам. Бля, мне рука отстала. Сильно давит. Уже сняли с якоря по штатке. Кино пошло. Пойдем покатаемся. Дерни мотор, чтобы нас если понесет сюда. Пускай якорь маленько, чтобы нас тормознуло просто. На нижнюю.
Да я не хера, вижу. до хера вымыл. Подмотай маленько. Чтобы это, на коротке резко, чтобы поднять можно. Потихоньку-то пусть стаскивает. О! Чуть-чуть припусти якорь. Да, сейчас на течку уйдем. На течке нежелательно. Десятка. Пяточка. Вроде хапнул хорошо. Давай, братулек, давай ее цапай. Как цапать? Не, я подведу, я скажу подобрать. Я имею в виду, готовься. Уху! Красавчики! Кракен работает. Вот она, 12. Точно есть. 12 плюс. Горбатая палатка подруливает и сегодня. Вступаем в наши ряды.